И всем приветики, на связи Снежная буря. И сегодня я буду рассказывать о своей острове, то есть о снежной буре. Извиняюсь за шум на фоне, у нас идет дождь, и не могу ничего поделать с этим. Да, острый канал выглядит по-другому, ну да ладно. Ну, наверное, ничего страшного. Так, первое. Цепь имен. Так, цепь имен на русском. Снежинка, Снежка, Снежная буря. Цепь имен на английском. Snowfly, Snowball, Snowstorm. Ребят, произошли технические неполадки, и из-за этого меня может быть плохо слышно. Так, перейдем к основной инфе. Первое. Пол – кошка. Статус – котенок, оруженосец, воительница, королева, воительница, звездный предок. Принадлежность. Ледяное племя, звездное племя. Смерть. Убита мраком. Опять спойлеры. Сейчас перейдем к ее семье. Мать голубоглазка, отец лисохвост, сестра темнолапа, брат светлый глаз. Дальше тетя рыбка. Наверное, двоюродных братьев и сестер затрагивать мы пока что не будем. Так, пара. Педногриф. Ну, всех вместе не получилось показать, поэтому получится по раздельности. У Снежной бури еще есть дочка, это Туман и Одуванчик. Приступим к описанию. Снежная буря – ловкая кошка с сильными лапами и липким телом. Серой шерсткой, с более темными серыми пятнами и бежевыми, зелеными глазами и с кисточками на ушах. Характер. Умная и мудрая кошка никогда не ринется в бой первой, но бывает излишне вспыльчивая и раздражительная. Ну, на этом все. И всех люблю и буду ждать. Пока!